Ну, я около 12 часов был в море. То есть, поскольку здесь берег не очень такой глубокий, то есть заходим постепенно. То есть я решил тоже постепенно заходить. Находился где-то ну, по пояс в воде, ну и заметил, как сыпется потихонечку обвал. Ну, то есть не большой обвал, а вначале камушки сыпятся. И под этим обвалчиком лежали две пожилые женщины. Одна очень такая в почтенном возрасте, но ну, а вторая немного помоложе. Сыпалось оно не сразу немножко то есть давала возможность людям опомниться, подняться и убежать. То есть время было. Женщины, поняв о том, что это уже не шутки, поднялись, собрались и ушли в сторону Орджоникидзе. То есть благополучно. А уже потом произошел обвал. Александр. Город Киев, фамилия Струтинский, Александр Станиславович.